Доброго ранку, брати і сестри, ми з Німеччини, чудового міста Белефельд, де мали чудову зустріч і благословенну зустріч з нашими братами і сестрами. І не тільки з тими, яких ви бачите тут в кадрі на своїх екранах. А нас було багато. Ми, ви побачите фотографії. От, де ми всі, ті, хто з України, окремо ті, хто з Харківщини, от, і Бог нам подарував чудову зустріч в церкві міста Белефельд І це є благословіння для нас, служителів з Харкова, засвідчити, що наші брати і сестри тут в безпеці, благословені Господу, люблять Господа, і що особливо для нас цінне і торкається нашого серця. Що де вони тільки вчора, пізно ввечері почули, що ми будемо е... в цьому місці і зробили все можливе, щоб приїхати і побачитися. Це дуже для нас цінно, щоб ви знали це для нас благословення. І дуже неочікувано. знаєте, дуже неочікувано. ви зробили для нас такий супер сюрприз. Чай Господь благословить. Дякуємо, що ви знаєте, не знехтували нашим візитом, а прийняли рішення приїхати. Хай благословить вас. Я б хотів перед тим, як ми помолимося, і перед тим, як наші брати сестри, вони скажуть пару слів про те, як Господь веде їхнє життя. Я прочитаю з книги Ісуса Навіна, перший розділ з восьмого вірша. А книга цього закону не відходитиме від твоїх уст. І повчатимешся з неї в день і вночі, щоб вмів ти чинити все написане в ній. Тоді будеш успішний і матимеш успіх на твоїх дорогах, і тоді станеш розумним. Дивіться, життя наше складається з багатьох доріг. І дороги це різні, і вони в різних напрямках. І всі люди хочуть бути успішними. І всі люди хочуть бути розумними. То слово Боже каже, щоб бути розумним і щоб бути успішним на дорогах свого життя, де б вони не проходили, то Свята Біблія рекомендує, аби ми повчалися від Слова Божого. Оце моє побажання для вас і для самого себе, і для вас, дорогі глядачі, щоб ми не боялися дорог. Куди б дорога не вела, якщо ми з Господом, ми будемо мати успіх. Куди б життя нас не закинуло, якщо ми тримаємося Господа, ми будемо людьми розумними, ми будемо приймати мудрі рішення, ми будемо радитися з Господом, і наше життя буде під керівництвом Господа. Давайте коротко про це помолимося. Боже Небесний, ми дякуємо Тобі за те, що ти з'єднав нас, ти зробив нас рідними в Ісусі Христі, і хоч війна. Розділила і відкинула нас на далекій відстані, але ти даєш нам приємні зустрічі, коли ми можемо бачити один одного, аби засвідчити один одному твою милість і твою славу. Я дякую тобі, Господь. Я прошу тебе, Боже, за моїх братів і сестер, за всіх, хто доєднався до цієї молитви, благослови кожного, Господь. І де б не проходили наші дороги, де б не пролягли наші шляхи, нехай закон твій буде в нашому серці. Нехай Слово Твоє не відходить від нас, аби нам бути успішними і розумними в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь. Отже, почнемо з правого від мене Богу, старшини, старшого брата. Ми з Вербівки Харківської області, Балаклійського району. І мене. Звуть Готляр Йоген. Ми були в окупації. Ну, так стало, що жінка з дітьми виїхала ще коли ми були в окупації за 9 днів до нашого звільнення. І вони попали спочатку в Латвію, а тепер намагаємося е відстроїтися в Германії. Женя, скільки пробачте, скільки годин пройшло від моменту, як ви почули, що ми будемо тут і ви приїхали? Вчора пізно ввечері, часов 10, по-моєму. Тобто, навіть менше доби і ви приїхали, да, да, да. і прийняли. І, наше розстояння відсюди до, де ми зараз обітаємо, 215 кілометрів. Якби, Посильно. Жінка сказала, що будуть. Що це небагато. І, і ми якби не, не, не зважаючи ні на що. І... Дякую. дякую. Як вам тут на Новій землі зовсім недавно, як приймає вас Німеччина? Може, Німеччина гарні нас приймає, але дуже... Я люблю дуже свій Харків, але я хочу. святая людина сколько я проехала я проехала почти половину России я была Белгород Курск, Орел, Псков Смоленск ну от півдня до полуночи Эстонию Латвию Литву, Польшу Чехию, Німеччину. Краще Польши, міста места нет Важка, тому що там щось відбувається, і серце крається за свій рідний город. Я дуже за ним славу. Молимося, молимося за Харків, молимося за Харків'ян. Да. І ви знаєте, я знаю точно, в кого серце крається, тоді й моляться. Кого серце не крається, хто вже й забув, звідки він, ну, тоді забули й молитися. Ну, Дякуємо вам, що ви подумки з нами, щоб ви молитися підтримувати, хай Господь благословить. Але треба жити далі, треба рухатися, треба шукати волю Господню, хай допоможе нам Господь. Ми всього до кінця не бачимо і розуміємо тільки частково, як складається наш шлях. Але надію нашу покладаємо на Господа, Тому Хай Господь благословить нас. Рухаємося далі. Я дякую Богу за те, що Він був поруч з нами, коли ми їхали з дому. Ми не знали, де ми їдемо, але він вів нас і забезпечував на протязі цього шляху. І також я дякую Богу за цю зустріч, подаровану Богом. Слава Ісусу! Слава. Слава Богу. Ви в безпеці, все нормально. Так, я, я вже працюю. Слава. Слава Богу. Є чим зайняти себе Слава. менше поганих думок у да, голову в Ізудам. Хай Господь благословить. Благослови. Дякуємо, що ви приїхали також до нас, аби зустрітися. Ваша черга, ну, ми сім'я Усакових, самі Спришева. я хотел бы рассказать про тот момент, когда я почувствовал самый большой страх в жизни и самую большую благодарность Богу. Это произошло все в считанные секунды. Был авианалет, и я понял, что самолет пошел по второму кругу. И я положил детей, как я думал, на то время в самое безопасное место между двумя комнатами у нас была еще одна комната кухня. Я их положил туда. И пока вышел я на улицу и забегаю уже назад, летит бомба, я еле-еле запрыгиваю и вижу, что сам удар идет на детей. То есть это вспышка, треск, все летит, сыпется. И страх этот, что ты в одну секунду можешь без них остаться. Как я, ну, это Холод в сердце, который не передать словами, он останется на всю жизнь. И когда уже я помацки на ощупь троих нашел, а четвертую, самую маленькую, полтора года она молчит. Я думал, что уже все. Эти хоть как-то кричали, а тут нет ребенок. А этот ребенок просто, слава Богу, закинула под микроволновку. И потом, когда я их вытащил сюда, я осознал, что основная сила удара пришла туда, где находилась моя жена. А тоже была тишина. Я открываю дверь, а у меня, получается, дома пуска нету. Иду туда, смотрю, и дверь на улицу. Да. На улице минус 20 с чем-то. Дырка в окне, жены нету. Говорит, Ты где, живая, не живая. Она говорит, живая. Кажу, давай бегу. Пока жена вылазила оттуда, я по одному детей, как кошенят в погреб повкидал одеяло, вот так. И потом буквально у нас минут 15 была пауза, то есть мертвая тишина, вся семья молчит и никто ничего не говорит. И потом я понимаю, что в этот момент, это одна секунда, мы сидели в теплой доме, у нас у ребенка был день рождения, мы только что поели торт. В одну секунду этого всего нет, во дворе там две машины стояла, пускай старенькие, но они наши. Это все, всего нет. Но мы остались живы. Я обращаюсь к жене. Я говорю, Катя, ну что? Она молчит. Да что? Слава Богу, что жив. Я говорю, слава Богу, что жив. И в тот момент я понял, что то, что мы, за что мы печемся, за что каждый тянется годами, то, что люди на работе живут, с семьей не находят время, это не стоит того, что есть у нас, Бог говорит, это семья. Mm -hmm. И в тот момент, когда мы были в такой ситуации, 19 часов были обстрелы. И спасибо Ли Петровича Пете. Они, несмотря на то, на все, они поняли, что дети под обстрелами находятся. Они выехали и вывезли нас. нас вынес, Они вывезли 19 детей. В тот момент самих детей. Я все время думал, что 17. Нет, 19. Оказывается, 19 детей. Кто... Но что интересно, вот я так размышлял э, после нашего общения, когда мы увиделись, и я думал, ну вот, да, я был с нашей церкви, вот кто знал вас, да, э, еще один браточек был с Харькова, но было два брата с Днепра, для которых вот вы чужие, вы для них никто, но вы для них братья и сестры во Христе, и они, не зная вас вообще, куда они едут, ну, Непр был более безопасный город, все мы понимаем. Но они приехали в Харьков, и когда мы сказали, у нас не хватает машин, нам надо бусы, нам надо еще, они сказали, мы поедем. И вот эти два брата, Александр, Сергей, они, не зная вас, но они знали, что вы христиане, и они с безопасного города, будучи в Харькове, поехали вместе с нами, у нас тогда было четыре автомобиля, и я подумал, вау, силу имеет любовь Христова, которая объединяет нас, что мы даже не зная, кому мы помогаем, но мы готовы помогать. И я вот даже вот раздумывал во время поклонения, во время прославления раздумывал над этим. это. это очень важно. И в чем еще интересно, обстрел длился 19 часов, длился постоянно. И его не было один час. И это час времени того, что прошла эвакуация. Вот и, это после... Когда мы... да. и после эвакуации Все началось заново Очень яркий момент Запечатлелся в моей памяти Когда мы заехали За олейниками, наверное да. Да. Да, да. Уже машина забита Уже просто по самую, ну, в... Только 19 детей было Не считая взрослых, старших людей И вот выходят люди с улицы и Говорят, а заберите нас это неведущие были люди, которые знали, что есть церковь, но не ходили в нее. Может, подсмеивались там с христиан. Но когда пришла опасность, им тоже захотелось прыгнуть в этот ковчег, в эту колонну эвакуационную. И некуда было их взять, и не было даже времени ждать, пока они соберутся. И я подумал вот эту ситуацию, как с Ноем. Пока дождя нет, можно смеяться над Ноем. Пока гроза не грянет, гром не грянет, можно насмехаться над Ноем, что он строит ковчег, что он Богу молится, что он поклоняется. Но когда приходит гроза, когда приходит поток, когда приходит война, тогда и оказывается, что не до смеха. Тогда оказывается, что нужно спасать свою жизнь, нужно спасать свою душу. А особенно, когда ты видишь, что кто-то спасается, кто-то вошел в этот ковчег, кто-то сел в этот эвакуационный караван, машину. А ты не успел. И так ну, ярко для меня был вот этот момент, что и мы не могли их взять, или ждать их и подвергнуть риску всех, ну и даже посадить их некуда. Вот. Очень, очень эта эвакуация была такой знаковой для нас. Это милость Божья, что мы просто вернулись оттуда и смогли вас вывести. мы не успели доехать до Харькова, мы ночевали в Змееве. В доме молитвы, на лавочках, варите сосиски из гуманитарки. Веселое было приключение со слезами на глазах. Или грустное со смехом. Все было, все эмоции. Мы и радовались, что живы, и плакали, потому что война, было все. Но самое главное, что вы живы, ваши дети живы, вы живы, ваши дети живы. Это милость Божья. И то, что мы можем вот так встретиться и даже записать эту молитву. Это милость Божья. И я знаю, что для каждого из нас, кто сейчас участвует в этой молитве, для каждого, кто смотрит этот выпуск, для каждого из нас есть план Божий. Он может быть нам до конца непонятен, возможно, он нас страшит чуть-чуть, но нам важно довериться воле Божьей, довериться Его Святой воли, которая выше человеческой воли. И тогда все будет хорошо. Пусть поможет нам Господь. Добавишь что-то, Катя? Ну, я добавлю. Да. Я хочу Всего вот по поводу того, что братья не да, Днепра были абсолютно незнакомы. Мой, мой выезд из оккупации был немножко в другую сторону, через Россию. Сегодня здесь на служении мы молились за Россию. И так как мы были в оккупации, у нас не было света, и у нас не было связи, интернета. Мы не понимали, куда нам ехать. Мы не могли ни с кем не договориться, ничего. Единственное, только я знала, что надо придумать какую-то историю. Просто так нельзя выезжать. И мы ехали только молились Богу. И вот знаете как, 21 век, ты привык ездить на Паджико-РС. А ты едешь просто по офлайн карта и ты ну, каким ну, просто едешь, смотришь, и ну, останавливались, спрашивали дорогу, как там проехать туда. Ну вот как, как бы прошлое, повернулись в прошлое, без связи, без ничего. Да. И как нас вел Бог. мы Когда мы пересекли грани ну, границу с Россией, еще не пересекли там, да? Такая история была, всех, у всех людей забрали паспорта, у всех, кроме нашей машины. Нас не трогали. Смотрю, некоторые уводили, уже потом водители не приходили, я не знаю, куда одевались. Некоторые проезжали, нас не трогают. И когда мы подъехали до, ну, там, где кто проверяет документы, она ждет, а девушка учит, что вас, типа, опросили. До, допросили, но опросили. нас допросили. Нас не опрашивали. И к нам подошел молодой парень, солдат, зетка это на, на ну, с зеткой. Говорит, куда вы едете? Ну, мы едем в Москву. Он говорит, да вы, вы, сообщили людям, куда вы ну, шел, к не едете? нет, конечно, у нас же вы же знаете, у нас нет связи. Говорю, а у вас есть номер телефона? Говорю, есть. Но ну, я же вам не брал. Давайте позвоним звонит и это была ну, наша старшего сына девочка это ее там, родственники и он звонит и там не берут трубку и второй был номер телефона типа запасной, но это уже сам петербург он говорит а давайте я по этому номеру ну у меня все записано было, он смотрит я по этому номеру позвоню звонит, а там берет трубку мужчина он ему же говорит, вот к вам едет такая семья. Ну, представьте, он с не знает, кто мы такие, не нашу фамилию, ни. Он просто отбирает телефон, так, на всякий случай. И этот мужчина там, пауза, и я понимаю, что все, он приехали. И вдруг он говорит, ой, точно, да, это же моя родные. И он начинает говорить такие вещи, и я просто понимаю, когда же Диана, там, ну, девочка неверующая, на эти Представляете, как Бог сделал? Я говорю, я представляю. И мы находим волонтера, тоже мы там общались по мессенджеру, и она нам дает адрес в Белгороде, мы приезжаем, и это церковь, христианская церковь, 50-ти ну, сантиметров. То есть мы приехали в церковь, попали на молитву, и тоже абсолютно чужие люди приняли. Да, да они верующие, да, они христиане, а когда мы уже проехали, мы тоже мы, мы думали, мы доедем до Пскова, но так как машина у нас была такая не в очень хорошем техническом состоянии, мы до Пскова не доедем. Мы доехали до Смоленска, это нам началось. Мы начали опять с волонтерами связываться, они не нам дают адрес, мы приезжаем, это христианская реакций. То есть мы опять попадаем к верующим. Ну, я, ну, как бы Все вас направляли только к верующим. Да. Да. И когда мы приехали в Эстонию, пересекли границу, и, ну, нам некуда было ехать, у меня дети приемные, у меня не было документов на вывоз, и там нельзя без разрешения вывозить за границу детей. Нас по, таможенники по саде положили отдохнуть в вагончик железный. И... Ну, я не спала двое суток, всё за рулем, и потом там очень тяжело, пересекали границу с Россией, с Эстонией. И подремала два часа, проснулась говорю, что мы будем делать? Сели с детьми и молимся, сидим молимся. А, а что нам делать? Мы не знаем, у нас ни связи нет. Куда ехать? Мы не понимаем. До Германии ехать еще очень много километров. Как ехать? Сижу молюсь, говорю, Господи, ну как, как нам будет? Ну что нам делать? Как, ну, куда нам деваться? Тут заходит какой-то мужчина, э, он искал людей, и он, и, ну, прошел другого ручья, он прошел, зашел к нам. И я начала с ним разговаривать, вы нам не поможете. И это вот оказался наш брат во Христе, только с Направил нас тоже, ну, в лагерь там, где тоже христиане, христианская церковь принимала. Вот так вот нас... Слава Богу. Только, только верующие, верующие. Вот, да, Много милостей Господних. Важно их не забывать, важно их помнить. И особенно вспоминать их в трудные минуты. Вспоминать то, где уже Господь явил Свою милость. И тогда больше надежды будет, что и здесь Господь поможет и благословит. Евень! Совершите молитву за народ Божий, за всех, кто в Германии, в других странах Европы, за океаном, за наших беженцев, чтобы Господь благословил каждого, чтобы каждый был с Господом, чтобы, как я читал в начале, чтобы книга закона не отходила от уст. Дороги могут быть разные, но успех и ум от Господа, только если закон Божий в сердце. Помолитесь, пожалуйста. <къех> Боже, мы благодарим Тебя, Боже, за милость Твою в каждом человеке Боже. Спасибо Тебе, Боже, что Ты вел каждого человека, Боже. Мы благодарим, Боже, Германию, которая принимает, Боже, всех нуждающихся, Боже. Спасибо за милость Твою, которую Ты даешь, Боже. Я благодарю Тебя, Боже, за каждое сердце, которое принимает, Боже. За каждое сердце, Боже, которое отдается полностью Тебе, Боже. Мы благодарим, Боже, также что Ты не просто нас привел сюда, да но есть. Ты привел нас в Церковь, Боже, твою Церковь, Боже. Спасибо Тебе за это, да что есть. Ты нас не забыл и не забываешь. Мы бывает, Боже, забываем о Тебе, но Ты никогда нас, Ты держишь нас за правую руку. Да Когда нету следа, Боже, Ты нас взял на руки и Ты несешь нас, но мы не всегда, Боже, это осознаем, это видим, Боже. Но я благодарю Тебя. За милость Твою, Боже, я прошу Тебя за Украину, Боже. Я прошу Тебя за Харьковскую область, за этих пастырей, Боже, за епископа Илю Петровича, за Петра Николаевича, Боже. Я благодарю тебя, Боже, что они есть в этой области, Боже, что они, руководствуясь Тобой, Боже, ведут полноправную войну, Боже, в духовном мире, с дьяволом, Боже. Я прошу Тебя, Боже. Благослови, Боже, благослови церковь Харьковской области, благослови церковь Украины, Боже. Но как сегодня прозвучало, Боже, церковь Украины распространяется везде, и в Германии, и в Америке, везде. И это служит Твоему распространению. За все прославься, мой Бог, Отец, Сын и Дух Святой. Аминь. Господа нашего Иисуса Христа, и любовь Бога вся, да и знание Святого Духа, как будет с нами. Аминь.